Так, Шиланен. Это ту, кстати, которую косплеила это. Как ее? Бридж, слышишь? Да? Ну да, Шиланен. Это, видимо, из Натлана новый перс. О, русский есть. Типа нашла сокровище. Ну, да, понял, сокровище. Ого. Нифига себе у них там технологии. А что там, уже все, диджеи появились на Тлане? С МКМ связали что-то. Не, я думаю, это просто так, наверное. Не сходится такой мир с диджеингом. А ты исполняет как будто Билли Айлиш. Да, ролики серьезно. Нет. Ты че? Странно. Этому миру, кажется, не подходят ролики. Ну, вообще, что-то такое слышала, что Натлан сделали какой-то такой прям вообще супер несерьезный регион. Может, просто это визитка, типа, у нее так. Ну, она реально, значит, ролик передвигается. Да. А она кто, Гео? Ну, по дизайну похоже на Гео, да. Стихию. Looks like these Saurians. Заврианы какие-то. Это легенда будет? Ну да, да, Олега, я думаю, пятерка. Реально, на четверке будут так запариваться такой трейлер, как я сейчас слышу. Ну, да. Просто что... Ну, это, примерно, будет вот еще какие-то, видимо, четверки. Это четверки. Новые, наверное. Это вообще похоже как будто с Фонтейна. Эльф? А, ну хотя эльфы есть. Майло. Еще рэпчик зачитала. Блин, как будто не Геншин в жизни сказал, что это Геншин. Ага. Ну, чисто вот по настроению. Я бы сказала Ханкай, например, хотя Ханкай в него не играла. Подошло бы. Хотя у него, знаешь, вот именно дизайн костюма... Геншинский. Такой именно как-то пустыни. Вот, ролики, электро, все ролик. Это. Ну вот это, видишь, это, возьмем, две четверки с ней презентуют. Лучница одна и... Я что-то не рассмотрела. ХЗ. Ну, короче, типа на плане куча каких-то детей, чибиков бегает, что-то такое там. Какие-то квесты там, что-то одна милота сплошная. Ну, ХЗ, я не играла. Я говорю, я последнее, что это, я сюжет Фонтейна прошла. Курина и все. На Тлане, в общем, смотри, что там творится. Вот, видимо, вот раз персонаж. Видимо, лед. Это, видимо, четверки. Видимо, лед. А та, которая электро, скорее всего. Снова электролучник очередной. Какая стихия-то? Да понятно, что. Ну, скорее всего, по цвету, да. Мы явно угадали. Пустую. Угу.